спаси нас. Спаси ни, Сине Божие, посвети Дивен си, поющия Ти, Аллилуйя. Спаси ни, Сине Божие, посвети Дивен си, поющия Ти, Аллилуйя. Спаси ни, Сине Божие, во свети Дивен си, поющия Ти, Аллилуйя. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Единородни Сине, Слове Божие, безсмертен си, и изволиви спасение нашего ради, воплотитесь я от святия Богородицы и Преснодеви Марии, непреложного человечивися. Распнися же, Христе Боже, смерти и смерть поправи, един си святия Троицы, прославляем и Отцу, и Святому Духу, спаси нас. Во царстве Твоем помяни нас, Господи, егда придеши во царстве Твоем. Блаженни, блаженни нищи духом, яко техес царство небесное. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша рога на небесах. Придите, поклонимся и припадем ко Христу. Спаси, Сине Божие, во святих дивен си поющия Ти, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Богородице, Преснодево, человеком покрове, ризу и пояс пречистого Твоего телесе, державное градо Твоему обложение даровала еси, бессеменним рождеством Твоим нетленно пребиваюшти. О Тебе, Бо естество, обновляется и время, тем же молим Тя, мир граду Твоему даровати, и душам нашим пению милост. От деянием Твоим чудесним победишься, вражия сили до конца, неделя преславная, и до ложнения от мода речайше, креста честрагу светлостью изграла еси, деву чистая, Христо Богу молися, даровати нам верию милост.
Ти на земли вседошно Христа возлюбив, и того заповеди со мнодая, яко рек благо тробие високши, ниште той обогатно напоеле си, люди твоя снабделе си, и рака муште твои благоканья целби, всем подавает. Сего ради, святе Стефане, молимся, и спроси душам нашим венио милост. Бого приятно е Твое чрево, Богородице, обемши пояс Твой честни, держава крано Твое море оборима, и сокровище из благих неоскодно, едина ручая присно дево. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, едине и присно, и во веки веков. Аминь. Святи безсмертни, помилуй нас, сила. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Твоему прокимен глас трети. Душата ми величай Господа, и духът ми се зарадва в Бога Спасителя мой. Задето той милостно погледна унизеността на рабинята си, защото ето от сега ще ме облажават всички родове. И с посланието на Светия апостол Павла до евреите чтение. Братя, в Първия завет имаше наредби за богослужение и земно светилище, защото скинията биде стъкмена така. В първата й част беше поставен светилникът, трапезата и хлебовото предложение. Тая част се нарича святая, а зад втората завеса беше оная част от скинията, която се нарича Светая Свети. В нея се намираше златната кадилница и обкованият от всички страни с злато ковчег на завета, в който стояха златната стомна с мана, покаралият жезъл Ааронов и скрижалите на завета, а над него херовими на славата, които осеняваха очистилището. За тия неща няма нужда сега да се говори подробно. При таквази направа в първата част на скинията всякога влизат свещениците да извършват богослужението, а във втората влиза веднъж на година само първосвещеникът, и то не без кръв,
която принаси за себе си и за греховете на народа, сторени по незнание. Изобразяваме херовимите и пеем на животворящата Троица три светата песен. Трон!
Христе Святою, песен припевающе. Царе на славата, когато невидимо носят ангелските чинове. Яко да царя все Отцу и Сину
и Святому Духу, Троице, единосущней и нераздельней. Свят, свят, свят Господ Саваоф, исполнен Бог, и земля славит Твоя. Осанна Вишни, благословен гряди во имя Господне, Осанна Вишни. Яково есть.
Царицо, присно блажен мною и пред непорочною и Матер Бога нашего. Без сравнения Серафим, без истления Бога слава рочою Ча Господи, Господи, Отче наш, иже си на небесе, да святиться имя Твое, да прийде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хлеб наш насущний даж нам днес, і остави нам ноги наші, якож і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Тебе Иисус Христос, во славу Бога Отца. Чашу спасения приму, имя Господне призову. Аллилуйя.
Чиста я Дево Владичице, неблазна я Богородице, радуйся, невесто небесная, Дево Мати Водительнице, всеоросенно еровно, радуйся, невесто небесная, Вишня я небес луче, светлейша я, радуйся невесту, невестная, радост девических кликов ангелов, мисша я, радуйся небесту, небесная, светлейшая небес, света чистейшая, радуйся небесту, небесная, небесных воинств всех чистейшая, радуйся невесту, невестная, Мария Пресно Дево, мир всего Господже, радуйся невесту, невестная, неблазная невесто всечистая, Владычице Пресвятая, радуйся, невесту, невестная, Мария, невесто, водительнице, радости наша виновная, радуйся, невесту, невестная, Ионице лепа, царице, мати пресвятая, радуйся, невесто, небесная, честнейшая херувим, преславнейшая, радуйся, невесто, небесная, безплотник серафим, престолов висшая, радуйся, невесту, невестная, радуйся, пение херувим, радуйся, хвала ангелов, радуйся, невесту, невестная, радуйся, песен серафим, радост архангелов, радуйся, невесту, небесная, радуйся, мире и сладост, пристанище спасения, радуйся, небесту, небесная, чертоже слова священни, цветене объядания, радуйся, небесто, небесная, радуйся, раю сладости живота вечнего, радуйся, невесту, невестная, радуйся, древо живота, источниче безсмертия, радуйся, невесту, невестная, тебе мою владычице, тебе ныне призываю. Радуйся, невесту, невестная, тебе умоляю,
Всеводителнице, Твою благодат взискаю, радуйся, невесто, неневестная, юни целеб и нескверная, Владычице пресвятая, радуйся, невесто, неневестная. Благословен гряди во имя Господне, Бог Господь и явися нам. Тело Христово примите, источника безсмертного, косите. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Чашу спасения приму, чашу спасения приму, имя Господне призову, аллилуйя. Истинни приякум Духа Небесного, обретохом веру истинною, нераздеоней Троице поклоняемся, даво нас спасла. Аминь. Да исполнится уста наша хваление Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобили си нас, причаститися святим Твоим божественним, бессмертным и животворящим тайнам, соблюди нас во Твоей святыни, весь день получати се правды Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Боди имя Господне благословено от нине и до века. Боди имя Господне благословено от нине и до века. Боди имя Господне благословено от нине и до века. О, Гаялета, многая лета, многая лета, многая лета. Во здравие, во спасение, многая лета. Во здравие, во спасение, Богородице Дево, уповани е християном, покри соблюди спаси красоте девства.
Слава Твоего и пресветлой чисто Твоей Гавриилу ревесия. Вопияше Ти, Богородице, Кою Ти похвалу принесо достойною, что же возименую Тя, недоумеваю и ужасаюсь я, тем же, яко повелен ми вопию Ти, радуйся, благодатная. Достойно есть, яко воистину, блажити тя, Богородицу, пресноблаженною и пренепорочною, и Матерь Бога нашего, честнейшою Херовим и славнейшою, без сравнения Серафим, без искления Богослова рочою, соштою Богородицу, тя величаю.